Добрый вечер, друзья! Хочу с вами поделиться сегодня рецептом, как снять боль в горле и избавиться от кашля. В этом вам помогут цветы липы. Вот такую липу можно приобрести в аптеке. Вот такой расфасовки 35 грамм. Для этого вам нужно взять 2 чайные ложки липы, залить кипятком, на кружку воды. И когда ваша липа настоится, вы можете пить чай и лечить ваше горло.